Так, слева направо это Зора, китайский китаец. Это Зиппо оригинальная. Это работа ручная. По заказу сделал хороший человек. Зажигалка Зиппо оригинальная. Это реплика на 1941 год. В такой коробке. Вот такая вот приятная вещь. У нее плоское дно. Вот. Но Зиппо это все-таки немножко не то, как по мне. У нее полностью откидывается крышка, но при этом у нее всегда есть вот такой вот. То есть она всегда дребезжит, как такая, и звук такой тонкой консервной банки. Вот это всегда раздражало. Конечно, здесь можно поджать петли. Видеороликов об этом масса. Если есть желание, можно ее, конечно, привести в порядок. Но не очень-то хочется этим заниматься. Она как есть, так и есть. Так она и стоит. Почему не очень-то хочется этим заниматься? Потому что появилась альтернатива. Альтернатива появилась в виде зажигалок Zora. Я заказывал без логотипов, с плоским дном, без всяких надписей. В чем преимущество этой зажигалки перед Zippo? Она сделана более качественно. Китайцы как-то сумели этого добиться. В общем, сделана зажигалка на станках ЧПУ из цельного куска латуни. Очень тяжелая. Здесь видна фрезеровка. Толстые стенки, толстенные. Вот здесь вот резиновая прокладка тонкая для герметичности. Вот здесь у нас более толстые стенки. Ну, в общем, по своей массе, по качеству изготовления, это более приятный экземпляр. Чистый кусок латуни, тяжеленная, герметичная, качественная. Петли сделаны таким образом, что тут нет даже никаких микрон. И очень все плотно подогнано. Очень приятная. Я еще ее не заправлял, но в перспективе думаю пользоваться именно ей. Очень приятная. Стоила она порядка 1500. Ну и такая вещь нравится больше. В комплект к этой зажигалке продавец положил кисточку Zora, 2 запасные резиновые прокладки уплотнительные и комплект кремний. Тут 6 штучек. Это стандартный набор. Еще очень хороший человек сделал мне вот такую зажигалку. На просторах интернета я как-то увидел изделие очень похожее, выполненное мастером. И мне понравилось, я решил найти человека, который мне сделает очень похожую или такую же. Но та зажигалка, которую я нашел, она была сделана из одной пряжки. Делается она вот из таких вот пряжек. Это
с парадного ремня, пряжка латунная. Они не в дефиците, их можно везде найти. Продаются они и на Авито, и на Мешке, и на барахолках, там, на Удельной, на развалах. Не дефицит. И та зажигалка, которую я нашел, она была сделана из одной такой пряжки, а с обратной стороны человек делал такую плоскую, как бы выдавленную латунную пластину, как фляжка маленькая такая. И у меня возникла мысль, почему бы не сделать эту зажигалку из двух пряжек, вставив между ними 2-3 миллиметра полоску вот такую, чтобы сделать емкость побольше. И вот человек согласился, сделал очень оперативно. Она была вся блестящая после изготовления, после перемены температуры она была кое-где желтая, кое-где розовая. То есть тут и как бы казалось, что она сделана и из латуни, и из меди одновременно. Вот. Но впоследствии я ее немножко запатинировал средством для состаривания латуни. Возможно, потом еще раз это сделаю, пройдусь. Вот. И после этого она стала такая прям очень приятная. Единственное, что цепочка вот такая, я ее планирую заменить на более мощную. Это колечко будет здесь, одевается на крышку. И будет более мощная цепочка латунная, тоже запатинированная, чтобы у нас вот эта крышка не потерялась. Вот эта зажигалка, она нравится мне больше других. Больше, чем Zippo, больше, чем Zora. Вот она на первом месте. Очень такая, получается, приятная, практически аутентик, как окопное творчество. Это ближе всего к телу, скажем так. Вот. Так что это ни в коем случае не реклама. Просто еще раз хочется сказать спасибо этому человеку за его оперативность, за его прямые руки, за гарантию, которую он предоставляет при изготовлении. Если вдруг кому-то захочется, я оставлю ссылку на его сайт. С ним можно будет связаться и заказать, исполнить какие-то свои хотелки. Здесь у нас кремень. Здесь вот выкручивается, меняется. Ну вот, в общем-то, все, что я хотел сказать.